Привет всем! Вы на канале у Татьяны Инфо. В сегодняшнем видео вы узнаете новый рецепт от кашля. Приготовьте такой напиток, и кашель сразу же от вас уйдет. Для этого нам понадобится банан, кипяток и сахар. Банан желательно зрелый. Как же приготовить такой чудо-напиток и как его принимать? Во-первых, нам понадобится 200 грамм кипятка, 1 зрелый банан и сахар по желанию. Например, я добавляю 1 столовую ложку, а вы как хотите. Берем банан, разминаем его вилочкой, добавляем в кипяток и сахара чуть-чуть. Все это хорошо размешиваем до полного растворения сахара, процеживаем через сито, желательно не железное, и такой напиток готов. Пьем его по полстакана раза 3-4 в день. Если кашель запущенный, за 2-3 дня кашля как и не бывало. Вкусно, полезно, дешево и аппетитно. А главное, эффективно. Попробуйте, не пожалеете. В сегодняшнем видео я вам рассказала, как легко и быстро в домашних условиях приготовить напиток из банана от кашля. Понравилось сегодняшнее видео? Жмите лайк, делитесь с друзьями, пишите комментарии. И до новых видео, до новых встреч. Пока-пока.